грехи, что острые ножи. Не зря их смертными назвали. Мы средь грехов, как средь развалин когда-то радостной души. Начни с себя, и ты поймешь, что не случайно оказались в числе грехов гордыня, зависть, гнев, лень, уныние, алчность, ложь, чревоугодие и похоть. Не просто их искоренить. Ты уловил ли смысла нить? Грешить, короче, очень плохо.